Че, у тебя камера? А я думал, сова. Ну, по 4,5 я у вас возьму. Проигрыш, давай. Уверена, что, блядь, ровно-то получилось? Лев, давай, то есть... Просто диско сыграть надо и все. А, вот Кирюх, вот здесь вот мне вот ее напой, пожалуйста, вот этот проигрыш. Эхо. Ну, что могу сказать? Дисковый проигрыш? Достаточно криво все, ребят. Ну ты, ну как бы мне это не нравится сейчас, как сыграно. Вообще все? Ну вообще все, да. Особенно вот эти места на слабой доле там с диска. Too fast, too fuck! You are too fast, man! Как Потапыч, да. Лёв, может, я их просто сыграю сейчас, а ты их подставишь, да и всё, блядь. Там же железо длится у тебя, как я подставил. А, ну да, точно. У тебя длится железо? Хуй его знает! Как раз планируется-то в эти, блядь. Ебать, какой жар. Поплывешь ты сейчас с пива. Глоточек, тут воду. Воду пей. Только не из унитаза. Вот теперь эта жидовская морда будет жмуться. Ну, блядь, разорался-то, блядь, глоток воды сделал. А что ты себе воды не купил? Все заказывали. Блядь, Олег ведь прав. Весь слабый, я вас ненавижу. Пиздец, я у вас, блядь, два раза спросил, два глотка сделал. Да не надо. Раз глоток, два, три, четыре, уже пять глотков. А мне не хватит. Поёбший, я вообще не разводил. Ну что, еще одну ебанем? Время-то есть еще маленько. Какую? Бля, засранцев, я вот тут, мне надо их все-таки повторить. Можем попробовать этого казачка ебануть. Выбери что-нибудь попроще, чтобы это было комплекте. Да ладно, если что. Бери это... нахуй камеру, блядь! Хоть меня фотографировать, блядь! Бабуся. А, давай это вспоминать, сколько он. Так, там сколько перед началом баса тактов-то у меня? Два? Раз, два, брейк и бас сразу пошел, да? Все, Лёв! Лёва не останавливал. Сыграл. Да? Вот с Олегу там и оставаться, блядь. Так, он перед камерой что, концентрируется, да? Сиди там с ним. Да и тоже. Ты попой, короче. Все проверь. Обязательно. Хорошо, блядь. Это начало самое. Нет, это уже сейчас вторая часть купает. Сейчас. Знакомство, да? Да. И жлобские зарплаты, они расширяют потомство. И под хвостом заплаты завидуют кошкам хозяйки. Кондомы кончают мужья, скальпелем режут яйки пушистым домашним друзьям.